Привет, меня зовут Михаил. Сегодня я снова не буду готовить, потому что в этом скромном здании сзади находится один из лучших ресторанов в мире, не побоюсь этого слова, в которых я бывал. Ресторан «Угли-Угли» в Краснодаре. И он стоит путешествия в этот город, потому что еда здесь просто фантастическая. Шеф, на мой взгляд, абсолютно сумасшедший в хорошем смысле, абсолютно гениальный. Он меня уже ждет. Идем. Я страшно рад, что Андрей Матюха нашел время для того, чтобы поговорить со мной сегодня, рассказать про свои блюда, потому Всем что привет. я буду рассказывать свои ассоциации, потому что блюда Андрея у меня вызывают море ассоциаций, а Андрей, наверное, будет поправлять мне и говорить, правильно я их понимаю или нет, эти блюда. Ресторан «Угли-Угли» – это специально конструированная угляная печь, где мы готовим на открытом огне, используем техники различные, там, приготовления на сетке, на спицах, непосредственно на решетке, вот, копчение, томление, то есть все это используется на открытом огне, и вот вокруг этого мы выстраиваем все меню и всю историю этого ресторана. В этом ресторане я просто для себя сам обозначил, что я буду делать не только там, что касается родных продуктов и все остальное, а именно по максимуму показывать какую-то умеренно креативную часть для наших гостей, потому что можно креативить, конечно, гораздо круче и выше, но мы понимаем, что мы работаем для... Но много не всегда хорошо. Да, но именно история про ресторан, который на каждый день, то креатив здесь умеренный, но в то же время мы очень стараемся, чтобы это произвело впечатление, когда гости приходят к нам в ресторан не просто поесть, а еще и получить впечатление и эмоции, которые потом остаются как послевкусие после посещения. Ну, вот это моя как раз теория о том, что многие блюда можно приготовить дома, но есть вещи, за которыми ты обязан идти в ресторан. Потому что ты не придумаешь дома таких сочетаний вкусов, ты их даже зачастую не повторишь в силу того, что у тебя нету такого оборудования, которое есть, да. И мое мнение, что в рестораны необходимо ходить, потому что, ну, особенно в такие, как «Угли-Угли», потому что такие шефы тебе просто... Если ты любишь кулинарию, если ты любишь сам готовить, ты получаешь совершенно другое развитие. У тебя горизонты сильно расширяются. Ну, по крайней мере, у меня расширился. Мы должны готовить еду, которую невозможно повторить дома, да. Иначе зачем тогда нужен ресторан? Задача нашего ресторана всегда состояла в том, чтобы именно простую еду превратить в нечто особенное, но остаться в сегменте все равно понимания. То есть, грубо говоря, ты ешь, ты понимаешь, ты ешь говядину, баклажаны, либо аджику там, да. Что мы сегодня будем пробовать? Сегодня попробуем 4 блюда. Это пастрами из говядины, с баклажанами и бульоном из аджики. Затем сморчки, сейчас их сезон, с картофелем и черемшой. Затем жженая цветная капуста с соусом из миндаля. И наш, не скажу, что фирменный десерт, но один из наших интересных десертов — это «Угли-Угли», что есть шоколадный мусс соленый. Одноименное название ресторана. Да. Это пастрами из говядины с кремом из баклажан, гель из аджики и бульон из аджики. Интересная история этого бульона, вообще случайная. Мы готовили аджику, и когда при приготовлении обычной аджики выделяется очень много сока, обычно ее выпаривают сюда до основания, да, чтобы получить аджику. Но мне так было жалко терять этот сок, он был такой вкусный, и мы решили, что мы засекли время, что через 10 минут после приготовления получается максимальное количество этой жидкости. Мы ее стали сливать. То есть мы доводили до вкуса все, сливали эту жидкость отдельно и отдельно оставляли аджику. И получаем, что у нас с одного продукта два получается блюда, да, сама аджика и бульон из аджики. А из самого бульона мы уже делаем гель. Ну, гель из аджики, то есть такая текстура. И по мне так сочетание как бы мясо, баклажаны, мясо и овощи, да, то есть по факту. Но у меня, знаете, какая ассоциация с этим блюдом? Когда я был маленький, с едой было плохо, и дедушка иногда покупал свинину. Она, конечно, была не такая вкусная, как эта телятина, но это были шашлыки, и вот этот запах дыма, приготовленный там с папой, с дедушкой, да, там на костре. И самый полный вперед, конечно, это вот соус из аджики, который тебе дает, он настолько деликатный, он настолько
дополняет это блюдо, и баклажаны, что для меня это просто сочетание какое-то вот совершенно другая технология приготовления, совершенно другая текстура, да, но ты вот закрываешь глаза, и ты переносишься в какие-то такие очень хорошие, счастливые времена детства, когда там с семьей, там ты еще маленький, там все готовят, ты уже ешь, ты уже вроде как что-то понимаешь. Ну, это самое крутое попадание, на самом деле. Это просто... Мы всю еду пытаемся сделать, чтобы она вызывала впечатление, ассоциации. А если это еще и попадание в то, что это связано с детством и с хорошими воспоминаниями, временами, то это прям идеальная история. Вот я это блюдо, я его пробовал. Первый раз, когда я сюда пришел, и первое, что мне принесли, было это. Ну, после хлеба. И я прям думаю, блин, неужели так бывает? Очень мало ресторанов, которые делают... Ну, то есть ты делаешь качественную еду, ты делаешь хорошие продукты, да, там, выдрюкиваешься немножко из себя, там, выеживаешься, там, что ты можешь показать, да. Но для меня это было вот такое стопроцентное попадание, когда ты попадаешь помимо вкуса, который очень богатый, он в меру острый, в меру соленый, да, то есть он абсолютно сбалансированный, и при этом возникает море ассоциаций, да, там, вот лично у меня. Поэтому это блюдо... Андрей, я просто, ну не знаю, там у вас многие вещи мне очень-очень нравятся, но это для меня просто какая-то такая феерическая штука, да? Так, это блюдо я тоже пробовал. Сморчки, черемша, картофель. А это что? А это сушеный лук, сублимированный. Сушеный лук. И так, сейчас я попробую сначала. И все. Сезон сморчков сейчас. В принципе, по всей России, и у нас на Кубани тоже. У меня есть грибница, которая меня всегда держит в курсе сезона грибов, и вот она мне там позвонила, говорит: Андрей, там так и так, готов, есть сморчки. Все, это сезонное блюдо, которое классика, скажем так. Классика, не вымудренная классика, обычные обжаренные сморчки, картофель и черемша, тоже сезонная. Свежее, это вместо чеснока, да? Такое простое и при этом обволакивающее блюдо, да? А что там, крем из чего? Какой-то сметана, наверное, да, какая-то? Там что луковый крем. Это настолько гениально, настолько просто. Для меня в этой интерпретации, конечно, было новое черемша, да, потому что у нас там в Москве особо, ну, она бывает, но вот чтобы мы ее жарили там и подавали с горячим, это особого нету, да. Но мне это напомнило блюдо, когда я пришел очень давно. Я тогда еще был женат, и мы с женой поехали первый раз в Италию, на север Италии. Приезжаем в ресторан, пришли, и там типа такой семейный ресторан, меню нет. Это был первый раз, когда я пошел в ресторан без меню. Меня это очень напрягло, потому что, блин, сейчас какое-нибудь дерьмо принесут, надо жрать. Оказалось безумно вкусно, очень хорошая еда. И мы через 2 дня пришли снова, они нас узнали. И парень, который там, ну типа сын, работал официантом, мама готовит, папа там деньги считает, а сын подносит. Он говорит: сейчас я вам такое принесу, чего вы никогда в жизни не ели. Я сижу, думаю, что же он принесет? Приносит картошку с белыми грибами, жареную. Ну, прям сковорода, картошка с белыми грибами. Я ему говорю: слушай, говорю, ничего более традиционного для русского человека, чем картошка, жареная с грибами, на самом деле нет. Он страшно расстроился. Вот, но у меня тоже, когда вот я попробовал это блюдо, да, ну, все же знают, там, гид Мишлен, да? Да, конечно. Если ты... Откуда возник гид Мишлен? Да, они продают шины. И в 20-е годы прошлого века, когда автомобили только начинались, они выпустили гид. И смысл был следующий. 1 звезда. Если вы находитесь рядом, то заедьте. Ну, потому что ты покупаешь шины и типа туда едешь. 2 звезды – это когда там 100 километров от вас, ну, по нынешнему, наверное, 300, имеет смысл приехать. Да. А 3 звезды – это когда стоит отдельного путешествия. Да, где бы ты ни был. Ты прям планируешь, да. И я когда попал сюда первый раз в этот ресторан, я проснулся ночью в холодном поту с мыслью о том, что это 100% 2 звезды, по крайней мере. Вот. Посмотрим. Мишлен пришел в Россию. Мы ждем. Вот. И я решил, что и с этой мыслью я спокойно уснул. Утром, когда я проснулся, я понял, что я в Краснодар приеду специально для этого из Москвы, да, чтобы просто вот прийти поужинать, да. Горячее основное блюдо — цветная капуста, приготовлена на открытом огне с добавлением немножко трюфельного масла. Сверху крем также из цветной капусты с мясными специями, то есть типа как овощ, как мясо. То есть не постное? Нет, это не постное. То есть мясо там есть? Мяса чуть-чуть. Здесь нет.
Я говорю, что здесь в креме из цветной капусты мы добавляем мясные специи, чтобы создать аналогию с куском мяса. То есть ты ешь цветную капусту, но чувствуешь нотки жареного мяса, и соус мы подаем из миндаля, то есть миндальное молоко с лепестками печеного миндаля, уваренное, и укропное масло. Но это не мясо. Это не мясо. Но реально я себя не представляю вегетарианцем, потому что, мне кажется, это большая ошибка. Да, по мне тоже. Это офигительно просто. То есть я видел это блюдо в меню. Я его не брал, потому что я боялся, что это будет, как обычно, цветная капуста у многих. Вот. А это действительно ну, такой хайлайт обеда, да, пока что. Очень, очень, очень хорошо, очень рекомендую. История десерта угли-угли, ресторан угли-угли, угли-угли. Мы думали с ребятами, что бы сделать интересного, все-таки, чтобы с углями ассоциация была какая-то, вот угли-угли. Когда мы видим угли, мы слышим треск. Да, Поэтому хотелось этот треск засунуть в рот. И вот он, пожалуйста, перед вами. креативно. То есть нужно сейчас взять карамель, Так, просто сверху взять карамель, я вам подскажу. Берете карамель сверху, кладете в рот, ждете 3 секунды, не едите, просто сейчас. Она начнет стрелять, трещит, трещать. трещит. А теперь начинаем есть Ем с рук практически. мусс из шоколада, внутри соленая карамель и треск во рту. Угли трещат. Обалдеть. В этом вся история была десерта. Так просто и так сложно, да? Ну да, на самом деле ни одного повторенного угля нет, потому что мы изготовили сами формы. То есть мы привезли камни из Новороссийска, вот эти булыжники такие. Да ладно? Да. Из них сделали силиконовые формы. Круто, когда ты ешь, у тебя еще трещит во рту, и соседний стол слышит, как этот треск идет. И это как бы вот угли Я не знаю, трещащие. слышно микрофон или нет. Слышно, я думаю, Слышно, да? должно быть, да, должно Но быть. это просто бомба. Причем супер нежный шоколад, да, там он, Это мусс. Мусс из шоколадный, да. одного из лучших шоколадов в мире. он не очень сладкий, при этом он ароматный, Здесь безумно. сочетание молочного и горького шоколада, чтобы сбалансировать вот эту сладость. Вот. И соленая карамель внутри тоже оттеняет эту сладость, она балансирует ее. Бывает ресторан, когда ты приходишь и думаешь, вот это я еще раз съем, это я еще раз съем, а это, наверное, нет. А у меня, я вот сейчас уже здесь какой, 3-й или 4-й раз в этом ресторане, и я понимаю, что в 5-й раз мне будет хуже еще, потому что есть еще куча вещей, которых я не пробовал, и все 4 блюда, которые я сегодня попробовал, мне хочется их снова. Это круто. Это место однозначно стоит того, чтобы сюда приходить снова и снова. И приходить в большой компании, потому что хотя бы можно поделиться, хоть по кусочку попробовать. Пробуйте хорошую еду, ходите в рестораны, потому что то, что в хороших ресторанах дают попробовать, вы не сможете никогда придумать сами, тем более приготовить дома. Да, это очень важно для любого человека, который любит готовить, ну, непрофессионально. Идти в рестораны, потому что это такой вот... Только не берите эту сраную рукколу с креветками. Это никому не интересно. Да, всем пис, до встречи. Спасибо большое. Хорошей еды, всего доброго. Андрей, еще раз огромное спасибо. Очень приятно. Спасибо большое. Да, не за что.